Знаете, в Библии написано, что до этого места помог нам Господь. Слава Господу! Братья передо мною говорили и читали нам из Божьего Слова. И интересно, брат Александр передо мной говорил на тему, знаете, что является преддверие рая или преддверие ада. Вы знаете, дорогие друзья, братья и сестры, находясь на этом месте, знаете, у нас тоже есть преддверие служения. Вот когда мы заходим через этот порог дома, мы уже находимся на территории Божьей, мы уже находимся в доме молитвы. Поэтому еще в Старом Завете, даже в книге Екклесиаст написано, что больше будь готов к слышанному, нежели к жертвоприношению, когда ты идешь в Дом Божий. Пусть Бог благословит нас, находящихся сегодня на этом месте, но желание сердца моего прочитать одно место, это как раз к теме брата, это дополнение, и это мое обращение, и, знаете, тема моей проповеди. Я озвучу тему моей проповеди, но чуть позже. Знаете, вера в Господа, вера в Бога и все, что с нами происходит, это невидимые вещи. Это невидимые вещи, в которые человек должен поверить. Без веры, поверьте мне, знаете, я, наверное, много чего могу говорить, доказывать, убеждать вас, потому что я один из тех, который принял Господа однажды много лет назад. И если бы не было веры в моем сердце, знаете, я бы не увидел сопровождающую славу Божью, которая сегодня, до этого дня, не перестает удивлять меня, показывая свою славу, свою милость и возвышая, знаете, на Божье благословение. Но очень важно каждому из нас, чтобы мы имели веру. Веру в то, что мы сюда приходим, веру в то, что есть Бог живой, веру в то, что есть Творец, который сотворил небеса, знаете, землю, море, источники вод, все видимое и невидимое, и что Он с нами в этом служении, слава Ему. Знаете, когда наше сердце как-то не в должном состоянии и как-то нет достаточной веры, то даже и наша слава, когда мы говорим «слава Господу», как-то притихаем. Слава Богу. Но когда твое сердце открыто, и оно наполняется Богом, и ты понимаешь, что здесь присутствует Бог Духом Святым, и Он делает величайшую работу в твоей жизни, то, что не может делать ни один. Тогда, знаете, твое сердце и мое сердце по-другому говорят наши уста, по-другому, знаете, наши песни, по-другому мы начинаем слушать Божье Слово. Знаете, мы уже не отвлекаемся и не отвлекаем, потому что у нас цель увидеть или услышать то, что Бог сегодня хочет положить в нашем сердце, чтобы из этого места или из этой служения мы не вышли пустыми, но вышли наполненными и благодатью Божией. Пусть Бог благословит. Мне вспомнилось свидетельство брата который было величайшее пробуждение. Как правильно? Эрлиштеген. Да, Эрлиштеген. Спасибо, братья, подсказывают. Знаете, интересно, что самое величайшее, наверное, пробуждение, которое было в истории, мы знаем, братья, историю, кто знает, Эрлиштеген, это было континент Африки. Там, где, знаете, полуобнаженные люди ходят, которые не имеют, знаете, цивилизации, многих вещей, которые колдуют, и что только не делают, даже то, что даже нам в голову не приходилось и не видели эти вещи, что они там делают, какое у них там чародейство. И знаете, через этого брата Эрлиштегена было величайшее пробуждение. Бог касался миллионов сердец, и они впоследствии становились детьми Божьими, Церковь Божья, уже приодетые, знаете, и внешне, и внутренно в своем сердце. Но знаете, однажды на одной служении, на одной проповеди, когда брат Эрлиштеген проповедовал, нашелся, знаете, один человек, который начал в этой толпе или в этой массе большой возразить брату и говорит такие слова, говорит: Эрлиштеген, не обманывай людей. Потому что с тех пор, как умер Иисус Христос на Голгофском кресте, ты проповедуешь о силе крови, и часто в своих проповедях ты говоришь, что сила крови Христа исцеляет, очищает и освобождает, и делает новое творение.
не обманывай людей. С тех пор, как Христос умер и была пролита эта кровь, до сегодняшнего дня зло существует. Вы знаете, все притихли. Всем было удивительно, что же ответит брат. И знаете, брат не растерялся. Брат, знаете, сказал: я тебе скажу следующее, послушай, друг. Знаете, сегодня есть предприятие, завод, скажем так, завод. И говорит, там на заводе работают люди. И определенная группа людей, или там партия, группа людей, которые состоит, к примеру, из 10 человек там, и они уже после рабочего дня уходят домой. И когда они уходят домой, перед тем, знаете, как на заводе, все и смазанные, и чумазанные, знаете, и одежда, и лицо, и человек должен принять душ, переодеться и пойти домой. И знаете, он рассказывает, Эрдельштеген дальше говорит этому: послушай, друг, когда этот завод, и когда эта работа заканчивается, все идут в эту раздевалку, в этот душ. И знаете, там находится мыло, на этой мыле есть инструкция, потому что при каждой покупке, когда мы что-то покупаем, приобретаем сегодня, мы знаем с вами, что там есть рекомендация, чтобы мы не покупали сегодня, там есть рекомендация, как этим пользоваться. И знаете, говорит, и там есть это мыло, и на этой мыле есть рекомендация, и в этой рекомендации пишет, что нужно сделать с этим мылом, как нужно применить его на свое тело для того, чтобы человек становился чистым или привел себя в порядок. Знаете, представьте себе, все, кто заходит, он рассказывает, берет один, прочитал и ложит его. Берет другой, также читает и ложит его. Берет третий, и так все берут его, 10, читают и ложат его. Они не применили его на себя, чтобы быть чистыми. Знаете, сегодня можно слышать о крови Христа, но сегодня ты не воспринял эту кровь. Сегодня ты не открыл свое сердце для этой крови. Да, ты послушал, ты приходишь в церковь, ты слушаешь, что есть живой Господь, ты слушаешь, что есть сила крови Христа, который может исцелить, убедить, освободить и благословить тебя. Но в твоей жизни ничего не произойдет, если ты эту кровь не применишь к себе, к сердцу и к жизни. Дорогой друг, дорогой брат и сестра. А как это происходит? Давайте мы послушаем. 3:20, книга Откровения. Это слова нашего Господа. Пусть Бог благословит. «Сей стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною». Слава Господу! Это, знаете, добавление к теме проповеди брата, который проповедовали, говорил при двери. У нас, у нашей души, у нашего сердца тоже есть преддверие. И тоже важно, чтобы эту дверь сердца открыть для Господа по-настоящему. Если ты ходишь сегодня в собрание уже долгое время и только слышишь, но не вкусил, но не решил, но не положил себе в сердце следовать за Господом так, как говорит Библия или Божье Слово к нам, то вряд ли что-то произойдет в твоей жизни. Но если ты сегодня откроешь свое сердце, знаешь, не просто прочитаешь эту рекомендацию, но применишь кровь Христа на себя, то я уверяю тебя, что ты увидишь еще большую славу, нежели любой из нас до сих пор мы видели. Поэтому самое важное в этой жизни – не дать себя обмануть, чтобы дьявол тебя не обманывал, чтобы враг души человеческой, который сегодня приходит и нашептывает человеку, что с тобой все хорошо, и ты успокаиваешь свое сердце, зная, что есть Бог, что Он сотворил, и что Он является хозяином, властелином всего, но ты не решаешь по-настоящему отдать, войти в церковь. Я вам говорю, что можно войти даже в церковь и присутствовать на этом месте, но не быть. Я вам еще расскажу свидетельство про другого брата, Дмитрия Беспалова. Знаете, как Дмитрий Беспалов говорит, как можно войти в присутствие Божье? Пусть Господь благословит нас. Он говорит, у нас в Канаде не бывает очереди, но иногда в банке или в почте, когда стоишь, 5-6 человек, говорит, бывает небольшая очередь. И однажды у меня был такой случай, Беспалов за себя говорит. 5 человек передо мной, и я... 5-м или 6-м, по-моему, он говорит, я стою, за мной
передо мной немного людей. Я, пока стою в этой очереди, начал размышлять и думать о Божьем Слове. Господи, да почему же так написано в Твоем Слове? А как мне понять и уразуметь сердцем вот это место из Библии? И знаете, когда он начал думать и размышлять, он так вошел внутренним своим состоянием сердца, так что его сердце, его внутренность переполнило такое счастье неба, такая радость, что он забылся, где и он начал кричать «Аллилуйя, слава Богу!». А люди стали смотреть на него, и он потом вспомнил: ой, извините, я ж не в церкви, я ж в очереди стою. Братья и сестры, мы можем быть в церкви, и наша душа, и наша мысль о чем-то другом. Мы сейчас можем так суетиться, думать о работе, думать о разных вещах, думать о том, что ты еще не докончил, о том, что у тебя предстоит целая неделя впереди, и как ты справишься со своими проблемами, нуждами, и у тебя целые расписания. Но самое важное в нашей жизни – это найти Бога. Христос говорит: ищите и найдете, стучите и отворят, просите, да она будет вам. Поэтому пусть Господь Бог благословит каждого из нас, чтобы мы не только телом присутствовали, чтобы мы не обманывались, чтобы мы не успокаивали свою совесть, будто мы делаем вид, что мы слушаем и знаем эту кровь. Говорить об этой крови, это не значит, что ты, знаешь, очищен этой кровью, пережил эту кровь. Однажды в моей жизни, когда я решился покаяться, знаете, я пришел в молитве покаяния, я сказал простые слова: Господи, прости меня. Господи, очисти меня кровью Твоей. Вы знаете, это реальные вещи. Я ощутил в самом себе большую легкость. Я ощутил в самом себе тот же Миша. Со мной ничего такого внешнего не происходило, но моя жизнь вокруг меня поменялась. Я на этот мир стал смотреть другими глазами. Знаете, многие вещи, что были непонятны, до этой двери, как написано, стою и стучу. И вот пока ты не откроешь эту дверь, ты один находишься с этими мыслями в этой жизни. Но когда ты откроешь эту дверь и войдет Господь, то ты увидишь еще большее. И поэтому пусть Бог благословит.